которые сегодня мы сказали, договорились о своем сезоне, общество мы находимся, решаем мы или нет. Мне больше нравится следующая ступень общества. Это с нашим научным потенциалом, с нашим учащим студентом. Мы быстрее гуманитарно, она стирается. Да? И вот э, существует мысль, что мышление в области так называемой физики, теории такое же, как у представителей гуманитарных э, специальностей. И, наверное, это правда, и действительно вспомните, что гуманитарность, да, Когда я не знала работу Дарипа, он себе Китай музыка, не знала, что у него есть такое прекрасный раздел для задач гармонии на обчисленных машинах. Но я на в конце концов сказала только потому, что я пришла к техническому образованию. Поэтому видения э -э, видение вот такие вот мира, да, они сегодня вот эти модели физические, наверное, гуманитарные, они все-таки уже переступаются такой, такой и поэтому вот эти доминирующие тенденции, которые есть в эти галландии, которые привели к всему созданию такого глобального, международного, международного, подвижного средовища, да. образовательной среды, это все прекрасно связало свою роль. в единые технологии, санкционные, компьютерные, как хотите вы их сегодня, да, или Болонская, декларация, прекрасно. Все это, конечно же, в образовании, оно привело к тому, что сделало акцент на этом на, на и демократическом на каком-то видении том, что музыканты долго было два таких лагеря. Они считают, что долго как то технология, это все-таки электрификация, дигитализация, обучение. А второй лагерь на технократизм не всплывал музыканты. И поэтому, когда я начала вот анализ всех их исследований, да, вот в работе, то, что, и первая первые работы, это все-таки понятные Я знаю, что в вашем центре тоже есть это то мозга эти люди как бы не музыканты, не связаны. А, научная школа, давайте вспомним, а шовским которые а, анализировали статистичный статистический анализ музыкальных произведений в целом, была поражена тем, что, вы, как вы знаете, а, а музыканты, особенно и композиторы, они эксцентрически а, ну, были так. Я понимаю, почему, потому что, наверное, все-таки, давайте вспомним, можно это да, бессменно эти слова, все проверять музыку, гармонию, или алгебра и так далее. И сегодня, когда вот чуть лет назад я начала диссертацию рядом с компьютерными технологиями музыкального образования, это еще была начальная школа, конечно, было все очень сложно. Сейчас мы проводим круглый стол, тематика дошкольного образования и использование компьютерных технологий. Тогда я считала, что это что-то что не было но, наверное, все устоялось, все появилось, и присутным учителям это повторять. Мы сегодня имеем прекрасные педагогические технологии, мы имеем прекрасно. И, и, и только вчера мы тоже обсуждали, что, наверное, нет вот этой главной середины, понимаете, вот этого вот единства образования, где обучения, воспитания и творческое развитие детей. К сожалению, вот то, что сказала коллега, что мы все работаем как-то отдельно, в каждой стране, там мы дизайнеры работают, там программисты работают. Наверное, э, я тоже уже поняла, почему, потому что э, специальности, я имею в виду по компьютерным наукам, да, вот у нас есть программная инженерия, компьютерная, э, системная инженерия и компьютерные науки. Мне очень нравится вот, сайт, который есть в Московском Санкт Петербургском университете культуры. У них есть прикладная информатика в культуре. Они вот указывают информатика в дизайне. Понимаете, вот, они вот э, они, понятно, если проблема возникает, когда приходит буквально последнее заседание, и э, техникум ветеринарной медицины, они претензируют специальность по ответам наука по учительному, понятно, и он нужно. Они э, программируют них в них компьютерные системы, функции, которые как понимают, что да, нужно, но как же выдавать лицензию компьютерных наук, технику новой медицины, иногда они очень умные, кажется. И так вот, что, знаете, вы подумаете на название своего текста. Вот назовите как там, не ветеринарная медицина, да, а структурная технология. Затем это проблема, наверное, нашего закона про высшее образование и наших вот этих рамок, которые у нас направления специальностей. Э, я по этом так сложно вот, говорю, потому что я работаю именно в образовании, да, и в начальной школе, и в высшем учебном эти проблемы у нас. Я надеюсь, что, конечно, может э, такие конференции они поднимут вопрос. Ну и, конечно, мне очень нравится, что сейчас в вот, знаете, э, Мансеева такой был термин, экологичный и моральный императив. Он запрещает какие-то человеку вот, приступить ту грань, да, до и этих обстоятельств, да, вот за вот какие те исследования, да, те разработки, технологии, которые э, приводят к средствам массового уничтожения людей и приводят к понижению повышенному сложному к удаче да, среде. Я бы хотела добавить, что, наверное, хорошо бы было бы да, те технологии, которые едят нашим студентам, нашим учащимся, нашим студентам. И вот этот вот такой закон, да, вот этот моральный интерактив, наверное, он все-таки еще раз подчеркивает тот акцент на, на определенном образовании, что э, должно быть, типа вот это вот обучение, образование, творчество, развитие, это вот, три, три единства, оно должно быть в комплексе. Э, ну, конечно, сейчас вот общество знаний, да, какие то непрерывно, как угодно ее называть, традиционное образование, оно а, объясняет, да, свекровь, образование, но... Э, производил, себе. А, когда мы работали очень... Я надеюсь, что все эти технологии, конечно, те мультимедии, которые мы используем в сфере искусства и музыки, а, они на и А у нас дети, они прекрасные, что диктант. У них есть музыкальная программа, да, вот но у нас есть нечто, на которой все птички, вот программа музыка, они должны птичку рассадить, послушать, что завести собой как должно быть, то есть как бы все соблюдают, все законы педагогические, технологий. Но какое удовольствие они от этого получают, да. Мы начали заниматься с компьютерами, хотя сразу у нас были и рояли, живые инструменты, то есть и компьютеры, вот мы работаем в Академии искусства, чем жили, на обогоне, надо знать, и новая лицензия, на 318 школа, то есть работали с детьми, которые музыку учат, и с теми детьми, которые учат на обыкновенный класс. Вот. И, конечно, при использовании компьютерной технологии, я вам скажу, вот даже стерлась, знаете, вот это вот э, такая большая, как когда бывают уроки музыки в школе, да, то есть мои дети тоже и знали нотную грамоту, и писали музыку, и они знали изучение э, электронных инструментов, они генерировали с источником э, звука, да, как он появляется, они попробовали, вот там, я не знаю, палочку, значит, они, из нее там звук какой-то, и тут же они сразу работают, я вам скажу, что мы в школе уже работали с довольно серьезными программами, студентами, аудиоредакторами, которые которыми учат уже училища, мы в в музыкальных консерваториях. Вот. Они экспериментировали, создавали свои э, свой новый генеральный звук свои. Ну, то есть прекрасные такие потрясающие результаты. А потом мы писали музыкальную викторину, вы знаете, и я была э, очень поражена тем, что Дети у меня безошибочно угадали синтезатор, угадали термин бокс инструментом, матери, которые, наверное, многие взрослые даже его не знают, а что это. И они совершенно не знают изучать стабилки, понимаете, нашего украинского налога на инструментария. Есть пакеты психические, если какие-то. Наверное, надо вернуться. вот то, что я говорила, да, вот про звучание инструмента, наверное, очень знаковое в электронной музыке, да, создание. Опять. Ну, не мешал, да, образование Лев Термин, который первый считает электронный инструмент, да, физики, Поэтому такой очень консерватории, да, очень все просто, да, источник линия, да, Значит, как играть. Вы видите, что вот э, исполнитель, в этом комплексе? у нас в Москве есть еще в И ну, я не знаю, уже они не видят, но а, э, не слышала исполнители, значит, э, движение э, рук, громко спится, там да, нормально голосный, да. Все-таки вот, когда возникло, на чем же отправить послание нашим братьям на Тарасам, именно выбрали этот термин Ну, наверное, потому что по закону такой это удобнее и проще. Но все-таки я считаю, что очень такой Вот э, Вот смотрите, если прекрасно угадывают термин как инструмент, э, все электронные, и они не знают, к сожалению, значение нашего народного инструментария. Вроде бы, как мы, у нас на есть инструмент мы сберегаем, мы сохраняем, мы нас есть прекрасно открываются, у нас звучит эта музыка. Наверное, может музыке, потому знаете, что, вот я каждый год еду в Москву на конференции, там вот иные серии искусства, образования, и каждый год у них из музыкальных инструментов выходит новый диск. Один диск, другой, никакой конкуренции. К сожалению, у нас, э -э, я пошла вот на территорию Киапочевской лавы, есть прекрасный музей, народных инструментов. У них был один заказ, это на да, заказ иностранный. Э, иностранных Они сделали заказ, они сделали инструменты, они эту работу, к нам она так и не дошла. Они, к сожалению, нам никто деньги не платит. Да, мы, кто привел молодежь преподаватель по для своих учеников со школы, они послушали это встречание. Понятно, что да, мы ставили, вот, они работали с традиционными э, музыкальными э, энциклопедиями, да, но классические инструменты там вот, э, виваются. Поэтому возникла такая мысль создать забегаем что вперед. Программа ассистента, если возникнут вопросы, мы вернемся. Есть вы знаете, что три, три наверное, главных направления, это все-таки вот музыка знал да, это анализ порядка. это анализ музыкального поведения в целом, его ритмическая основа и так далее. Это список звука, генерация звука, то, что мы делаем электронная музыка, да, слава уже во всех консерваториях почти либо кафедра музыкальной информации, либо кафедра, допустим, композиции и информационно-музыкальных технологий. И у нас есть прекрасные ситуации,

в э, сфере музыкальной. Ну, конечно, оп, э, отдельный блок это стоит то, что мы используем музыкальные программы для обучения. Э, Все-таки большинство программ, конечно, тестирующих, обучающих, к сожалению, это э, либо предыдущие, либо... Э, Хотя есть теперь ласточки, они как-то они как были, вы знаете, где это назад, это был цель создания программы программ наших виномонных, и все. И, к сожалению, вот работы по пути там птицы, звук и так далее, сознавание ведутся. А именно создание обучающих программ, к сожалению. Вот на этапе первой этой программы исследователи была ходинку музычно она создала программы музычные танцы. Вот работа коллектива этого вот коллеги Гуличенко занимались музычным естественно, но не в рамках личной культуры. Вот. Есть еще богатство собственность Академии также чем жизни, Ну и, и, все, к сожалению, и все. То есть то, что преподаватели используют там создание презентации и так далее, обучающие к сожалению, правильномолных и наших национальных традициях. Нет, наверное, именно потому, что программистам это неинтересно, музыканты не такой степени владеют, а вот это вот творчество коллектива педагог, психолог, программист, тогда его, к существует. Это, да. кстати, я поразню, буквально, ну, мы, то были такие более, э, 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 научные не даже, да, серьезные программы. Это программы, которые, ну, иногда вызывают улыбку, иногда просто, ну, тоже на стыке ног, а, программы, которые графические, да, графическая программа, вы записываете, а, то есть, графическая, как бы, аудио, как бы редактор. То есть, вот здесь, вот, смотрите от того, с горизонтали, вертикали, э, высота, частота, да, и здесь вы можете ну, то есть вот картинка ваша будет звучать. Что самое интересное, если нарисуете красиво там или собачку, она будет почти одинаково звучать. А если вы, то есть нужно понимать, что все-таки даже это графическое изображение, но э, нужно подходить с точки зрения написания все-таки музыки. Очень есть такие, наверное, на этапе вот именно с детьми очень удобно графическим редактором создавать музыку. Вот то, что получается, да, вот зашифровано, даже ну, там, вот, в исполнения -то, там, потом вы можете посмотреть, какое получается, какое рисунок звучание, да. Вот этот фрагмент, по-моему, с асимфонии если не ошибаюсь, уже с инстаграма выглядит, ну, прямо так вот, если так это mm -hmm. ближе, напоминает даже прям почти партитура. А вот эта программа через эту камеру значит, очень интересная, да, я ее только, чтобы еще не видела, как она действует, да, но через эту камеру видеопоток, он потом превращается в звук. Вот. Еще есть э, тексты. Э, берется просто текст, и он в миде э, меня в виде сообщения. И там, и там, понятно, в за как бы все просто. И мы вот тоже, ну, пока, получается, не знаю это ногами шутки сделать в программу, я вот еще ее тоже не попробовала. То есть просто текст переводится в звук. Ну, то есть уже все у вот, нас, и видео, и, и картика, все, все мы перевести в книгу. Соответственно, тоже, наверное, вот многие, и те же преподаватели, они не знают эту информацию, только вот если все потоком информации, которая вот его что нужно найти, понимаете, нам что это вот так. Мы опять отцепляемся за все эти предыдущие проблемы. И вот то, что я говорила, мы создали конечные научные инструменты. Я не знаю, сейчас успею я или не успею, пока там интересно, вот, наконец-то как мы такой. Программа была сделана больше 10 лет назад, и только как мы сейчас подсобирали деньги, смогли их и, и, и дать. Это стало сейчас уже дешевле. Вот. Хотя, с другой стороны, на сегодня уже все можно было сделать новые технологии, но эти технологии, там и 3D, и все это стали дороже. Я думаю, что это не важно, потому что знаете, меры мера всех вещей все равно соответственно, известно того, что мера всех вещей все равно является человеком. Зависит от того, какими бы сейчасными технологиями программы не было сделано. Буквально ну, тут я дал уже Это я хотела примеры привести к самому визуализации. Единственное, знаете, что там насколько она не для России просто изменилась, значит, был камень, да, акцент на глаза, да, был на иконах на первых, да, и на нами ругаем наши вот эти вот мультики, да, которые сегодня, Нужно, что остается все равно, да, наверное, акцент на что тогда, да, что сегодня, я выбрала на той визуализации, да, вот тоже наши скандальники, которые должны были быть символами, да. Вот, так что, спасибо за в творчестве там адрес, мои координаты. Спасибо вам большое. Да, если вам еще то заинтересует, да, <нах> спрятую, если у меня могу все это с вами поделиться и переслать. Um, не знаю, многие вы слышали, что написано здесь Украина, мой изображенный в этом городе Кистырь, он такой технологии, у него была прекрасная идея, музыкальный калейдоскоп в Украине. То есть сделать, э, действительно, видите, индекс стоит в знаке, вопроса, потому что никому это интересно, ни э, финансовые поддержки, ни на каком-то уровне даже моральные То есть заказ, давайте мы вот, вот такой, знаете, вот журналы, да, Ресталевия распределяется по всем школа. Вот предлагал, но Семеринский за может быть, под электронный как бы журнал он раздавался бы в школы, каждую школу получал бы. И здесь вот только на одном этом, который это тоже написано давно, уже давно, сейчас новые технологии намного на больше позволяют, да. Вот здесь вот просто даем агентстве, ну, потому что сколько у нас есть. У нас есть Кабзар, то вы сняты прекрасные проекты, которые сделаны этим человеком в соответствии с другим. И наши, к сожалению, вот когда мы проводим там, повышение квалификации, да, то вот преподаватель находит, ну как же, ну вот эти четыре лица, я рассказываю на пальце, там вы да, или сзади какие-то, ну, показывают сами записи, это бы все могло как уже оживить, да. то, что мы говорили, как музыкальные инструменты, это вот то, что там программа, которую мы создали, здесь инструментарий, Оля, там, конструкция, Просто ну, у нас хорошо, у нас с мы могли сразу там, допустим, записать, да, и просмотреть. Если для детей младших могут записать звучно для тех, кто есть игрок, можно прочитать тексты. То есть, ну, тот же карман, понимаете, все наши рода могут услышать. Дальше Бандуру, да, наверное, да. А вот что-то не заражается, это и карман